Книга псалмов. Псалом 38. Давид. Напоминание. О, Господь! Лишь отгневавшись в волю, лишь унявшись, меня накажи. Ибо долгой ты жжешь меня болью, иступляя ожилы ножи. О, владыка, отзлись до отвала, лишь остынув меня покарай, ибо тяжко рука твоя пала мне на темя. Уймись, Адонай. Боже, густо исколоты мышцы, скрупулезен и мощен твой гнев, но немыслимый пыточник мытарь мой же, кости мне гложущий грех. Грех мой тот, что как шквал ураганный пал поклажей, прилипнув к спине. Из-под ноши сей гнойные раны бьют гнильем в ноздри людям и мне. Грех жил миг, что же тратится вечность, что безжит был из вечности грех. Миг владели мной дури беспечность, что ж навечно лишен я утех. Я калека, изломанный в чреслах. Каждый шаг мой невольный поклон. Что же боль изнутра не исчезла, сколь не черпал ее хриплый стон. Бог, вот просьба мольба. Бог, вот вопль мой. Вот мой страх, вот бессилие, вот я с тьмой в очах, в самый яркий из полдней. Но любивший, други, семья, вей, вераэй, векровей, там все поодаль, со мной, не со мной. А враги, те сживаются света, вот подкоп под моею ногой. Их злословию страшно перечить, изведут, коль хватить через край, раздразнив их разумностью речи. Заменяем ответь, Адонай. Станут шутки шутить, скалясь скверно. Лишь шатнусь я, лишь дрогнет нога, никну. Словно стреноженный вервью, ниц уж, что ж так обмотка туга? Что ж досада на грех, все не легче. Шаг шагнуть мне, споткнуться о боль. Что ж пред каждым винюсь, зная, грешен, глуп и плох пред одним лишь тобой. Что за люд, вот без тени смущения, за военный и мирный мой труд воздают мне не дружбой, общением, ненавидя за тягу к добру. Их все больше. О, в них не исчезни, в одиночестве не покидай, на виду у несчетных бесчестных. Адонай, Адонай, Адонай.